Всем привет, дорогие друзья! Сегодня на канале видео о том, как сделать камин в доме своими руками. Я не являюсь мастером по каминам или печам, но камин в своем доме хотел всегда и решил рискнуть и сделать его сам. И не камин для обогрева дома со специальной топкой, а просто камин открытого типа для уюта и наслаждения от открытого огня в доме. Многие из моих знакомых не понимают, зачем он нужен, но настоящие ценители, я думаю, меня поймут. Камин я буду делать максимально бюджетный. Кирпич буду использовать БУ, тот, что имею. Для топки буду использовать огнеупорный кирпич, а в остальном простой красный. Раствор для топки с глины и песка с добавлением немного цемента. Вообще камин сделать это не такая уж простая задача, потому что если не сдержать всех норм, камин не будет гореть, а дым будет наполнять не дымоход, а ваш дом. Поэтому я буду руководствоваться сайтом Fireplace.su. На этом сайте есть статья, каким должны быть размеры камина. Здесь есть таблица, на которой можно увидеть площадь помещения, в котором вы хотите сделать этот камин, и сечение дымохода. Эти две позиции есть самые главные в том, каким должен быть камин. Итак, у меня площадь помещения 20 метров квадратных, а сечение дымохода 14 на 27. Потому я буду делать камин, исходя из этого столбца. Все размера буду использовать так, как здесь указано. И посмотрим, что с этого получится. Это не есть реклама сайта, мне просто понравилось, как здесь все расписано, все детали и все размера. Ссылку на этот сайт я оставлю под видео. Здесь еще есть чертежи и порядовка всех кирпичей и как сделать камин самому. Есть здесь также и как сделать фундамент для камина и так далее. Все детали вы сможете найти на этом сайте. Ну, приступим и посмотрим, будет ли гореть камин, получится или не получится. Здесь я сделал основание и начал выкладывать топку, заушенную к задней стенке, точно так, как было указано на сайте. После третьего ряда заднюю стенку выкладываем под уклоном, срезая кирпич под 45 градусов. Делаем опалубку под перемычку. Перемычку делаем из двух арматур, уложенных в раствор, после чего через два ряда повторяем эту процедуру.
здесь мы заканчиваем наклон задней стенки. И это является зубом или ступенькой, очень важной частью камина, без которой камин не будет работать так, как надо. Эту ступеньку вы можете увидеть на чертежах на сайте на 12 ряде. После этого, начиная с 13 ряда, мы начинаем выкладывать переднюю стенку под углом, также срезая кирпич под 45 градусов. Здесь я закончил кладку и устанавливаю шибер и перекрываю оставшиеся отверстия. После установки шибера трубу толщиной в 1 мм нержавеющую врезаю уже в дымоходный канал. После высыхания можно пробовать, что у нас получилось.
И как видите, все просто отлично. Никакого запаха дыма в комнате нету. В следующем видео я покажу свое решение отделки камина. Кому интересно, подписывайтесь на канал, и вы сможете увидеть следующую часть видео. А на этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.